И снова здравствуйте, господа. Тут я вот обещал приспособу показать. Я в интернете-то подсмотрел, вот по-своему сделал. Значит, по-быстренькому вот сделал. Ну, выглядит она примерно так. Это напильник. Ну, тут надо было, конечно, разметить, красиво отрезать, но я так по-быстренькому. Вот, напильник, грубо говоря, целый. О, буде пилячий. Край, я думаю, никому ничем не мешает. Вот имеем мы знакомый рисунок на листе. Вот. Теперь берем, делаем вот так вот. Одной рукой неудобно, надо двумя. Оп. Оп. И, грубо говоря, мы зачистили края. То есть при изготовлении котла можно чистить и метр-два, но воно уже затупилося в мене. Так. А потом, де осталось заусениться, делаю так. Ну, а це ось Федор Семенович ходить тут умничає. Снимаю видео. Вот тут и получается вот так вот зачищена кромочка. Все. Потом як затупилося, тут чуть-чуть хоп, почистил, ну типа заточил. В общем, я думаю, всем понятно. Вот получился зачищенный край. Вот так вот. На телефон, наверное, хреново виновата. Ну, о. В общем, все. Пришел я обедать. Все. Всем удачи. Всем добра. Вот так вот это выглядит. Надо только ровненько вырезать. Вот этот букву В. Все. Всем удачи. Всем добра.